за то, что мы есть друг у друга, что у нас есть Господь. Если можно, я расскажу краткое свидетельство. Есть в Слове Божьем написано, что «Взирая на кончину их, подражайте вере их». Я хочу сказать вкратце о маме моего отца. Бог дал мне просто такую привилегию видеть, как Бог ее, ну, ее кончину, как она уходила к Богу я была возле нее, и я всегда хотела увидеть, я даже просила у Бога, потому что у меня не было возможности видеть, как моя мама уходила, говорили, что очень спокойно, так тихо. И я осталась возле мамы. Мы не знали, что Бог ее заберет скоро, потому что она была при сознании. Но это была женщина, которая никогда не, не вступала в слово прение, она умела смиряться, любила Слово Божье, даже когда зрения у нее не было, просто чтобы рассуждать о Слове Божьем, просто чтобы э, ей сами читали и петь, любила петь. И вот э, я так возле нее стояла и говорю: Мама, вы хотите, чтобы спеть вам песню? Да, она говорит. И мне что-то Бог положил на сердце спеть эту песню, что снега белей, кровь Иисуса омой, и буду я снега белей. Я вообще эту песню, не, так слова не помню, но в тот момент что-то помнила и слова, и припев этой песни. Когда я ее спела, тогда такое желание пришло сильно молиться. И какой-то такой мир наполнил эту комнату, такой покой. Я почувствовала такое присутствие Божье, я редко такое вообще чувствовала. И когда я так начала молиться, исполнилась Духом Святым, у нее начал сильно падать пульс, и там была еще старшая невестка тоже, она больше так с, с медициной там э, ну, переживала, так особенно, но это это нормально, потому что человек уходит. А мне Бог такой какой-то мир и покой пришел. И именно в тот момент, когда такая сильная молитва пошла, я увидела, она только немножко так приподнялась и так вздохнула, и вот так спокойно ушла, прямо вот так на глазах. И это я хочу сказать просто, какое это большое счастье, когда мы до конца вот позлагаем упование и умеем смиряться и прощать, любить. И самое главное, что мне нравилось, что она никогда не вступала в словопрение, никогда. Чтобы она что-то доказывала свое или ну, как-то превозносилась или осуждала, нет, у нее такого не было. Сейчас я прочитаю стих. «Благодарил ли ты Христа за испытание, когда не мог найти ни в чем покой, за все твои рыдания, страдания, Сказал, благодарю Господь благой, Благодарил ли ты Христа за бури На христианском жизненном пути, Когда не видел небеса лазури, Из-за того, что с глаз лились дожди. Благодарил ли ты и за пустыни, Когда в них смысла ты не мог понять, Ты ждал ответов, но не приходили а небо продолжало вновь молчать. Благодарил ли также за долины, хоть падал, спотыкаясь, еле шел, ведь помощь получил ты в Божьем Сыне, а без Христа ты путь сей не прошел. За ночи, где взывал ты на коленях, не понимая, как же дальше жить, за все насмешки, так же поношение, когда не мог ни верить, ни любить. Нам так легко бывает друг порою за все даяния Христа благодарить, за хлеб, за воду, небо голубое, за счастье, где нам хочется парить. Но, понимаешь, в жизни есть моменты, когда экзамен перед небом ты сдаешь, и мастер берет в руки инструменты и трудится над нами день и ночь. Мы многого тогда не понимаем, а мастер знает завершение, финал. Нам больно, Бог Отец нас утешает, не даст, чтобы ты сломался или упал. Ведь сердце благодарное Бог ценит с ответами не опоздает, нет. В обетование Бог наш не изменен, и в жизнь твою прольется еще свет. Благодарил за то, что видишь, слышишь, что ноги твои ходят по земле, что ты живешь и полной грудью дышишь из-за страдания Божьи на кресте. Благодари за радость и печали, За солнце, лунный свет, За день и ночь. Будь Господу, всегда ты благодарен, Как сын Отцу, а также, как и дочь. Аминь.